Картошечка пошла, притюрим. Так, мясо готово практически. Все пожарилось. Убираем лишнее масло. Вон оно кипит аж. Дальше пошел лучок. Картошечку раскладываем. Огонь на минимум. Вот так вот. Картошечка есть. Приправу накидаем. Вот так вот. И сверху мясо пошло наше. Вот оно какое, блядь. Вот так вот прямо. Вот так. Берем водички. Тутарик. И погнали. Давайте сейчас перцу хуйнем. Все. Ну, дальше закрываем. И забыли на часах. Да. Вот так. Так, огонь надо убрать. Вот стоит он. Еще 55 минут. Казан-кебаб делаю из говядины. Картошка, говядина. Посмотрим, что получится. Погнали.